Так вот я приклеил. Не знаю, видно, не видно. Вот до меня идет. Вот кусочек. Вот. Вот. Вот идет полностью по всей длине. И вот здесь вот. Ну, вот здесь, короче, маленький квадратик, чтобы с боков. Вот, приклеим. Все. Все, ручка стала до места. Теперь она сидит плотненько. Потом оденем верхнюю часть. И все. Сейчас прикручиваем шуруп и собираем. Всем спасибо.